Расстреляна царская семья. По-царски расположилась на снимке. Довольная, похожа и весьма. Пока колосья Семнадцатый отмерен на стене, год 18-й у бунта годовщина. Кошмар, что не приснится и во сне, не можешь убежать от изверга в бесчины. Шли 300 лет к ступеням роковым. Не нам судить теперь уже отшедших. Заросший след у царственной тропы. Воспоминаний травы только шепчут. Политикам им стало поперек. Масонов зависть, злоба от пигмеев. Под корень сломлен царствующий рок. Никто их разлучить уж не посмеет. Знакомство протеже ушло уже. Малым и путешествиям в архивах водораздел молебный на меже, где путь закончен и у страны махины. Сначала жаль проглядывала вдаль, а больше ненависть к улам и одичанье. Что недоумком был последний царь, измену, трусость и обман встречали. Бич гнева Божия постиг когда царей в Иерусалиме. Столетнюю историю смотреть в монастыре Ипатьевском подвал незримый. Нам скажут, сам царишка виноват, несправедливых судей приговор ужасен. Над Седмирицей нимбы радугой вахват, канонами, акафистами красит. Нет той стены, где пули
расписались. Мистификация с делами развернулась. Без слова Божия руководили псами.